Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я буду смотреть известного мне исполнителя по имени Зиппо. Вы просили его послушать песню «Остаток слов». Клип не его, но вот что просите, то и смотрю. Итак, Зиппо, «Остаток слов». Остаток слов и без эмоций иду по городу. Подъездах на лестничных клетках и просто дымя, не думая, глазами красными взглянешь на меня, и что подумая, кто я? Ну да, без тебя я сдавив тропу позади себя, а знай лишь долги, опустив себя, не жаль ни тебя, ни меня. Подобное слышала, что-то как-то мне какой-то, может, я слушала это, не знаю. Мусору вывозил их трёпы, сказать тебе не мог, я тысячу слов готов перевернуть, мой друг, чтоб... Или он просто немножко похожий просто. Что тебя не любил, все было, подруга, но все стыло, и наши реки не слиты, мы питом пропитаны, дороги забыты, тропы сбиты тем, кто сдвинул меня на пути к небесам, и я вернулся, чтоб разъебать твой саунд, потом любовь и обман, мысли туманный негатив, день ото дня, город спит, и небо затянуто дымом, и все, я считаю три, и полетим на виража, прижав себе чувство вины, я уходил от реальности в сны, братан, давай посидим, давай подымим. Ну, Зиппо тоже неплох, мне обычно, как-то я его слушаю с удовольствием, это тоже, в общем-то, исполнитель, который умеет красиво преподнести смысл своих песен. Вот, ну вот, единственное, что какое-то у меня было такое впечатление, дежавю, что я где-то это слышала, может быть, я это где-то и слышала, может быть, это где-нибудь... все-таки играет эту песню на улицах, потому что... Или он все-таки часто повторяется, вот чем-то он одинаков, не знаю. Вот. В следующий раз, когда буду слушать его очередной клип, подумаю и сравню, действительно ли он часто повторяется, и... Что-то я много говорю, непонятно о чем. Ну, в общем... Вот как у Мияги с Эншпилем, они вот поют все время, у них один тот же мотивчик, вот он все ты-ды-ты-ты-ды-ты-ды-ты. А вот, ну, там разные слова, и, в общем-то, ну, смысл тот же, и как-то вот они похожие, одна песня на другую. Вот, и в этот раз я подумала, что у Зиппо, наверное, песни похожи, поэтому у меня сложилось такое впечатление, что вот он однообразен. А может быть, я не права. Так что мне понравился Зиппо, все равно.